Мир вам, братья и сестры, я вас всех приветствую мир, Господь я нашего Иисуса Христа. Мы пропели этот псалом, который он пропел. Слава обычному Богу и на земле мир. Мир принес в этот мир наш Спаситель Иисус Христос. Своим приходом на эту землю наш Спаситель показал, каким есть на самом деле Господь, Отец Небесный. Он показал его характер, что он Бог любвеобильный, который любит человека. И доказал свою любовь, когда мы читаем Иван от 3 глава, 16 стихом, что «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал в этот мир своего Сына Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но и вен, жизнь вечную». И действительно, своим приходом Господь дал нам надежду, если мы приняли в свое сердце нашего Господа, если мы исповедали наши грехи, признали свою вину и склонились пред Господом, исповедовали наши грехи, и просили прощения. Господь, как любящий Бог, Он прощает всякого человека, приходящего к Нему. И такой человек имеет благословение от Бога. Господь прощает все его грехи, беззакония, и дает ему жизнь вечную, что может быть дороже для человека, кроме жизни. Люди, которые находятся на грани отхода с этой земли, они бы все отдали. И есть люди очень богатые, которые бы отдали все эти богатства, которые они накопили за жизнь праведным или неправедным путем все бы отдали, чтобы продлить жизнь. Но Господь в своей воле положил предел. Сказал, что жизнь человека это 70 лет, при большей крепости 80. Ну, может быть, кто-то проживет 90, кто-то даже до и немножко больше. Это уже люди являются долгожителями, о них, может быть, знать. Все, все люди на Земле, потому что сейчас и интернет, и можно прочитать, и узнать, вот, и где самый доложитель живет. Вот. Но ну, это так. И стараются проникнуть даже в сферу генов, чтобы как-то продлить жизнь. Но я думаю, что Господь как положил свой предел как сказал он слово, так это слово будет выполняться. Приходит время, и человек э, должен уйти с этой земли. Но вопрос, как он уходит с этой земли, примиренный с Богом или нет. И благословение для человека, если он свою жизнь прожил с Господом, и уходит в вечность, чтобы быть там, в стране, вечное благословение, в обители Господни, куда Господь, уходя с этой земли, сказал, что я иду, чтобы приготовить вам место. И когда приготовлю, приду и возьму вас к себе, чтобы вы были там, где я. И сегодня каждый верующий в Иисуса Христа имеет эту надежду, что когда жизнь его закончится на этой земле, он имеет будущность со своим Спасителем, потому что он учил ему свою жизнь, на этой земле. И Господь тот, который проводит через эту реку смерти и вводит в жизнь вечную. Слава Ему за это. И мы радуемся в эти уже уходящие праздничные дни, еще на нашей родине, мы приехали, только начали праздновать 7 января, мы уже раньше немножко праздновали. Рождество Иисуса Христа. Но ну, мы радуемся и вспоминаем, что пришел наш Господь в этот мир, оставил славу тому Отца и родился как простой человек. И ангелы сопровождали приход его в этот мир пением и словами, что слава Вышнему Богу и на земле мир человека благоволение, то есть благая воля. Отца Небесного, по всем людям, через нашего Господа, через Спасителя, через Божьего Сына, благословение каждому человеку, приходящему в этот мир. И мы пришли в этот воскресный день, чтобы предстать пред нашим Господом, поблагодарить Его, предстать в наших молитвах, но с какими сердцами мы приходим в Дом Божий, я не знаю вашего сердца, вы не знаете моего. Каждый знает свое сердце. И Господь только знает сердце каждого человека. Он знает, с какими сердцами мы пришли и в этот воскресный день, чтобы преклониться пред Ним, прославить Его и в молитвах наших обратиться к Нему и просить и о тех нуждах, которые у нас есть. И Господь хочет, чтобы мы сердцами, теми угодными нашим Господом могли пристать перед нашим Господом. Я прочитаю перед молитвой Евангелия от Матфея. Седьмая глава. Первых стихов. Не судите, да не судимы будете. И по каким судом судите, таким будете судимы, судимы. И Какую меру мерите, такой и вам будет будут мерить. И что ты смотришь на сучок в глазе брата твоего, а бревна в твоем глазе не чувствуешь? Или как скажешь брату твоему: Дай я выну сучок из глаза твоего, а вот в твоем глазе бревно. Лицемер. Вынь прежде бревно из твоего глаза, и тогда увидишь как вынуть сучок из глаза брата твоего. И дальше мы слышим такие слова. Просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете. Стучите, и отворят вам. Ибо всякий просящий получает, и ищущий и находит, и стучащим отворят. Если между вами такой человек, который, когда сын его попросит у него хлеба, подал бы ему камень, когда попросит рыбы, подал бы ему змею. Итак, если вы, будучи злы, имеете даяние благие давать детям вашим, тем более Отец ваш Небесный даст благо просящим у Него. Итак, во всем, как хотите, чтобы с вами поступали люди, так поступайте и вы с ними, ибо в этом закон и пророки. Господь говорит, Просите, и дано будет вам, ищите, найдете, стучите, и отворят вам. Во всякий просящий получает, ищущий находит, и стучащему отворят. Но прежде чем мы слышим эти слова, в начале этой главы мы слышим те слова, которые как бы являются условием для того, для того чтобы Господь нас мог услышать и дать нам по нашим нуждам. Здесь э, говорится о том, чтобы мы не судили друг друга. И по каким судам судите, такой, таким будет судимы. То есть э, Господь говорит к нашим сердцам, что мы не имеем права судить другого человека. Почему? Потому что мы не можем знать все подноготные его жизни, даже э, его мысли. Только Господь это может знать. И мы не имеем права осуждать, судить человека, брата или сестру, мы имеем право только судить самих себя. И слово Божье говорит, когда мы читаем э, послание Коринтян, первое послание Коринтян. Если бы мы судили сами себя, то не были бы осуждены. Вот только мы имеем право судить сами себя, но мы не имеем никакого права осуждать другого человека. Потому что это Господь запрещает. Если мы судим, то мы грешим пред Богом. И дальше говорится о том, чтобы мы смотрели прежде всего свое сердце. Здесь говорится о том, что Господь говорит, что ты смотришь на сучок глаза брата твоего, а бревна своем не видишь. И я думаю, что каждый из нас может и к себе это, эти стихи как бы говоря к своему сердцу что и в нашей жизни бывают такие моменты что нам трудно смотреть за своей жизнью мы можем чего-то не замечать но как прекрасно видно со стороны сердца может быть не сердца, а поведение другого человека его жизнь и мы можем легко осуждать и не вникая во все обстоятельства его жизни и осуждать такого человека. Господь говорит, чтобы мы смотрели прежде всего на свою жизнь, вникали в свое сердце, а потом, если мы будем вникать в свое сердце и просить у Бога прощения, и чтобы Господь открыл нам наше сердце, показал наше состояние действительно, тогда у нас и не будет и желание осуждать, может быть, другого человека. Мы будем с сожалением смотреть на его, может быть, и недостатки. И прощать такого человека Господь. Говорит, что прежде чем мы обращаемся к Богу, мы должны проверять свои сердца. Как и когда мы читаем молитву «Отче наш», это записано в Евангелии. Матвея 6 глава. 14 стих. Ибо если вы будете прощать людям согрешения их, то простит и вам Отец ваш Небесный. А если не будете прощать людям согрешения их, то и Отец ваш Небесный не простит вам согрешений ваших. И действительно, что прежде чем обращаться к Богу, мы должны проверять свои сердца, с какими сердцами мы решили обратиться к нашему Господу. И какое наше сердце? Или у нас свободно от осуждений, от как бы, осуждений брата или сестры? И в нашем сердце нет ничего такого, что препятствует нам обращаться с просьбами к нашему Отцу Небесному. И здесь говорится, что если вы будете прощать людям согрешения, Ваши. Их, то, и, и вам будет проще. Пусть Бог поможет нам, братья и сестры, э, прежде всего смотреть за свою жизнь, э, вникать в свою жизнь, в свое сердце и в свое поведение, чтобы иметь сострадание и снисхождение к тем людям, которые, может быть, даже нас обижают, чтобы мы имели это сердце, которое способно прощать, чтобы мы брали пример из нашего Господа Иисуса Христа, который э, был тем и является для каждого христианина примером в жизни. Потому что наш Господь пострадал на Голгофе незаслуженно, Он страдал не за свои грехи, но за наши, и взял нашу вину на Себя и слава Ему, что Он простил все наши зарешения. Мы сегодня можем обращаться к нашему Отцу Небесному, потому что мы имеем доступ к Отцу Небесному через нашего Господа Иисуса Христа, через Его жертву. И я дальше прочитаю 7 глава, должен чтение с 8 стиха. Ибо всякий просящий получает, ищущий находит и стучащим отворяет. Если между вами такой человек, который, когда сын его попросит у него хлеба, подал бы ему камень, а когда попросит рыбы, подал бы ему змею. И так, если вы, будучи злы, умеете даяние благие делать детям вашим, тем более Отец ваш Небесный даст благо просящим у него. Господь говорит о своем Отце, что Господь очень любит людей, и Он хочет, чтобы люди обращались к Нему, и Он готов отвечать на нужды детей Божьих, готов давать те благословения, которые Он каждый день нам дает, несмотря на наши согрешения, наши э, преступления, наши недостатки, Господь благословляет каждого человека, и те, которые служат Ему, и те, которые не служат Господу, Он дает все необходимое для жизни. А мы, как дети Его, пришли, чтобы прославить Его за все то, что Он сделал для нас, попросить у Него прощения там, где мы бываем неправы пред Ним, и поблагодарить Господа за все милости и благословения, которые Он посылает нам каждый день в этой жизни. И хотелось бы закончить словами Псалма перца, который говорит, «Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое, и зри, не на опасном ли я пути, и настал мне на путь вечный». Пусть Бог поможет нам, чтобы мы действительно смотрели в свои сердца и просили Господа, чтобы Он посвятил нас, Словом Своим, чтобы мы видели, как мы ходим перед Господом и жили достойно призвания, которое Он каждого из нас призвал. Чтобы мы не напрасно назлели имя Христа. И мы в этот час слонимся и прославим Его в наших молитвах. Аминь. Аминь.